Валера, а вот какая твоя любимая рыбка? А? Вобла. Ага. Щучка. Тоже неплохо. Корюшка хороша. Ну ты безграмотный, не корюшка, а корюшка. Но дорогая собака. Валера, ты опять бухаешь? Полки уже 2 недели не повешены. Жена. Рыбонька моя золотая, сейчас все сделаю. Сейчас. О, божественно. Ой. Сейчас бы на тугур, да на рыбалочку. Ну ты скажешь тоже. Ну что туда вообще ездит-то? Ого. Ну-ка давай. Давай, Валерка, знаешь за что? За мечту. Бригада! Да не свисти! Не веришь? Валера! За бригаду! Я вижу, у тебя и впрямь глаза горят! Тоже на тугур захотелось? Да это у меня трубы горят! Прям в глазах он отсвечивает! Давай выпьем! Давай! Ну, за тугур! Тугур, это же у черта на куличках. Как они туда забираются? Коля, что с тобой? Колян, дай! Колян, я с тобой! Эу! Мы только начали! Коля, соберись спокойно! Коля! А рыбаки, они вообще на что рыбу ловят? На хлеб или на червя? Слабак. А на что они вообще ловят? Слушай, Валера, а может забьем гвоздя? Ну, чтоб жена не пилила. Да ну ее пусть. Ну и правильно, давай. Не, я про пупень. А ну и правильно, да. Про пупуй. А я про пупень. Бузуру. Ладно, слушай. Ну вот, они же не целыми сутками рыбачат. А что они в свободное время делают? Да не может быть. В самом деле? Ты про что подумал? Я говорю, может, хвоздя забьем. Ну, Коля! О, а давай выпьем за хорошую рыбалку. А! Валера! Да когда ж ты уже, закончишь бухать? Сил моих больше нету! И вот так пилит и пилит, пилит и пилит. Коля, а ты знаешь, как ждут жены тугурских рыбаков? Как? Во! А! Да тьфу на тебя! Не все ж такие, как моя. Они знаешь, как их ждут. Мы, жены, абсолютно не против настоящих мужских увлечений. Например, рыбалка. Это же так заводит, когда твой мужчина, сильный и смелый, достает из воды огромного тайменя. В конце концов, и я остаюсь от этого только в плюсе. Ведь я могу и рыбку съесть,
и с дурацкими претензиями к нему целых 2 недели не лезть. Это и укрепляет наш брак. И все-таки, когда его нет так долго, волей-неволей начинаешь представлять себя на месте пойманной им рыбки. А если не на месте рыбки, то хочется оказаться хотя бы на месте реки Тугур, в объятия которой он бежит, пылая от страсти. О-о-о! Я думаю, на сегодня хватит. Требую продолжения банкета на Тугуре. Под крылом самолета о чем-то поет зеленое море тайги. Под крылом самолета о чем-то поет зеленое море тайги. Стоп, снято. Всем спасибо, все свободны. Реквизит сдайте в костюмерную. Пиво можете допить. Оператор, у вас телефон разрывается. Вот, опять соседи залили, а? Твою мать, это ж ёпа. Леночка, зайдите в монтажную. У меня вам деловое предложение. Слушай, а чего сцену со Смайлом вырезали, а? Расстроится парень. Я не в курсе. А что там вообще такое было? Да ты чё? Это ж целый роман написать можно. Дебют на Тугуре. А дело было так.